Привет всем, меня зовут Маша и добро пожаловать на мой канал, который называется Be Positive. Я назвала его так, потому что я всегда стараюсь быть немного позитивнее, чем остальные, и смотреть на вещи только с хорошей стороны, но в этом мире это не всегда получается. Это мое первое видео на YouTube, и в нем бы я хотела рассказать немного о своем городе и частично о себе. Начнем с того, что я живу в городе под названием Каменец-Подольский. Он находится на западе Украины. Это исторический город, а точнее национальный исторический заповедник. Он знаменит тем, что в старом городе расположена крепость, которую ежедневно посещают сотни туристов. А сейчас я пойду собираться в старый город, чтобы показать вам ее, и чтобы вы убедились, что я говорю только правду о ней. Пока!